Ми потрапили в оточення не за те, що ми погані, не за те, що ми дурні. А ми потрапили туди із за зради, із за зради сектору Д, в першу чергу. І конкретно генерала Литвина. Ну, Героїчного начальника штабу, генерала Литвина. От я спочатку я умовляв, ну потім прийшлося достати зброю. Ну, він сказав, що я генерал. Почекайте, я генерал. И начал героически драпать в сторону Моспина, где там очень сильный укрепрайон. Ему прострелили не там наш, колеса. Не, не, наш, не наш при том. Укрепрай. Уявите себе, начальник штаба не знает ну, карты боевых действий. Юра нас попросил, дайте коридор, дайте проход. Наша группа, мы вышли, сделали коридор. Мы держали его почти двое суток, Можно этот было выйти. Но э, у Хамчака не было команды выйти. Понимаете? А он, ну, он генерал, он не может не подчиняться ну, генштабу. То тобто, есть, ну, його бы просто тогда его назвали дезертиром. А що таке, е, почему Юра говорить генерал Литвин? Потому що генерал Литвин і дал слідь е, Савур-Могилу. Тобто, савур то есть Степановку, савур есть він відкрив тил. Він відкрив этот тил і не сообщил вовремя о том, что он його відкрив. От дивіться, знаєте, в чому один, є один момент, мій особистий, я не зміг нікого застрілити із своїх. А треба було. От тих, хто відступав, треба було. Я не зміг на себе взяти моральну відповідальність. Можливо, після цього б зупинились. Бігли не за те, що їх вбивали. Бігли від страху, бігли від паніки. Паніка спрацювала на той момент. Українська армія відступила без пострілу, конкретно сектор Д. Без єдиного пострілу. Коли наша колона вигалась із Іловайська, ми їхали на. пожарных зелах, вот маз, в котором лежали раненые, и стоял флаг с красным крестом, на легковых автомобилях, на микроавтобусах. Первая часть колонны, военизированная, с белыми флагами, про проехала, и некто по э, позывному «Ветер», я могу ошибаться, поэтому, поверьте, надо спрашивать у ребят еще, которые сидят, чтобы напомнили. Но ветер, насколько мне известно. Сказал по рации следующее. Мои проходят, за мной Донбасс. Как только прошли эти машины, мы попали как в тир. То есть нас начали обстреливать из танков, птурами. Вот, технику подбивать сразу. Кстати, хочу с прискорбием сказать, что среди нас был Кировоградский спецназ, спецназ, который просто забился в подвал и все. И первым, кто пошел и сдался, это был их командир там, подполковник. Он просто пошел и сдался. За ним сдались остальные. Там остальные хотели, но все остальные спокойно ушли. Я лично накануне то есть, позвонил Президент Украины я сказал, что договорился с той стороной о том, что выпустят всех людей с оружием, которые не сдались. Это Донбасс и часть вот, остаток Кировского полка, 40 батальон, там еще там были Днепр. Днепр да. а, те люди, которые сдались, или те люди, которые ранены, будут обменены в течение двух дней. И на следующее утро должно было в 6 утра. 5 утра приехать колонна машин Минобороны, забрать ребят. Проехать нужно было 22 минуты от Комсомольского до того места, где это находится. В этот день не приехал никто. Я звонил туда раз 40 и точно так же раз 40 перезванивал ребятам и говорил, помощь идет, сейчас за вами приедут, сейчас за вами приедут. И на следующий день, даже когда ребята приехал. Сейчас возбуждено уголовное дело Главной военной прокуратурой в отношении должностных лиц АТО по статье «Халатность, повлекшая за собой ну, тяжелые последствия». Я э, хочу сказать, что по общению с Главным военным прокурором и потом я посмотрел на ребят со следственной группы, у меня есть надежда и достаточно большая, что это в всяком случае молодые честные офицеры, которые понимают, что такое сейчас творится на фронте и которые во всяком Сделают все возможное, чтобы довести это все до конца. А в случае, если на них будут осуществляться давление, они об этом сообщат. Поэтому я хочу обратиться ко всем военнослужащим, независимо от звания, которым известно что-либо об обстоятельствах окружения под Амросевкой, то есть там Саур-Могила и Лавайск. Во-первых, сотрудничать со следственной группой, во-вторых, мы организуем горячую линию на тот случай, если будет на кого-то осуществляться давление и готовы предоставить охрану.